Привет, это супер-мега-ваниль, адресованная тем людям, которые нереально охуевают от творчества Фоерца. Что я вам хочу сказать? Меня уже действительно вы заебали. Мне надоело каждый день просыпаться в лепестках роз. Мои окна уже в хлам разрисованы вашими рисунками. Мой почтовый ящик перебит всякими признаниями в любви и то, что вы хотите от меня детей, в том числе и парни. Мне правда вообще как-то действительно не по себе, когда я читаю эти письма. Еще хочу сказать, что каждый раз, когда я прихожу в свою гримерку, я там вижу на столе уже коньяки и скорее, ну для чего все это? Вы что думаете, я для храбрости принимаю, что ли, перед концертом или как? Мне это все нафиг не нужно, поймите. Не надо ничего, никаких лишних этих каких-то прелестей. Для меня это вообще никак. Чистый пустяк. Но все равно мне как-то не по себе от того, что вы, блин, такое делаете. Например, у меня убил случай, когда я иду по улице, и вдруг какая-то старушка прыгает мне в ноги и говорит, что ты подкидываешь в роддоме. Вот это меня действительно выбесило. Говорят, что я ее не сын. Это же неправда, я знаю, но зачем такое делать? Я никогда, наверное, не пойму. Плюс раздражает то, что я не могу в нормальном транспорте со всеми нормальными людьми проехать. Да потому что, блин, я как захожу в автобус, все же сразу выбегают, говорят, типа, о, Фоерц, для него надо выделить свой автобус. И что думаете, если мне надо, я не могу для себя лимузин снять? Мне важно то, что вы меня слушаете, все дела, видео там просматриваете, это хорошо, но, блин, да, это ваши посылки, вот эти вискари, все кубинские сигареты, я уже не могу, я уже не знаю, куда этот Джек Дэниелс девать, я уже им полы мою. Ваши эти кубинские сигареты, мне действительно надоело уже отдавать их в магазины по дешевой цене. Заканчивайте все это, понятно? Давайте просто слушайте, добавляйтесь подписчики, добавляйтесь друзья, подписывайтесь на официальную страницу и на мой канал Фоерц ТВ. Не обязательно вешаться ко мне на шею и предлагать идти сразу в ЗАГС. Это всего лишь фигня. Ну что, всем спасибо. А я, наверное, еще косячок забью.